Довгий час, в епоху цифрових технологій та високошвидкісного інтернету, Балта залишалась на узбіччі цивілізації. І той, хто користувався мережею інтернет, розгалуженою в нашому місті, той знає всі її плюси та мінуси. Других, на жаль, було більше, ніж перших. Але тепер, на щастя, все змінюється. Адже від сьогодні кожен балтянин зможе користуватись високоскорисним та якісним інтернетом. До того ж, чисто балтським, адже в наше місто увійшов новий інтернет-провайдер, який має назву ІНД. Бісі, що розшифровується не інакше як інтернет-нетворк the Балта Сіті. Тож, чому Балта і які послуги будуть надаватись новим інтернет-провайдером, ми поцікавились у директора інтернет-мережі Олексія Готки. Балта вибрана була в некотором роді, можна сказати, що не случайно. Да, случайності в житті не буває. У мене е, папа родом із Балти, сам, то сьогодні рос. Е, здесь похоронені у нас діток. Піріодичний ми приїжджаємо в Балту. общаемся. И так сложилось, что общаясь вот с друзьями, знакомыми, ребятами в Балте, э -э, в разговорах промелькнула фраза, а вот, к сожалению, у нас нет возможности вот подключить хороший интернет. И как-то эта мысль, она вот зацепилась, получила такое вот э -э, развитие, уже более детальное изучение рынка, да, и действительно, мы для себя выяснили, что в Балте, к сожалению, наблюдается некоторый недостаток вот, хорошего скоростного интернета, который был бы стабильным, высокоскоростным и при этом недорогим. Отсюда у нас родилась идея построить вот такую сеть в городе Балта. У нас есть опыт работы строительства таких сетей и успешная эксплуатация их на протяжении уже более 10 лет и в городах, и в Одессе, и в прилегающих городах, в других городах Одесской области. Поэтому такая работа нас не пугает, она нам знакома. Нашли инвестора, он вложил деньги, построили здесь вот такую вот сеть. Поэтому надеемся, что жители города по достоинству оценят преимущества нашей сети, да, потому что мы выполняем подключение на основе технологии Ethernet. Кабель заходит непосредственно в дом, либо в квартиру каждому пользователю. Кабель поддерживает технологию передачи данных до 100 мегабит в секунду. Поэтому не требуется дополнительно никаких модемов. Вам не нужно устанавливать телефон, не нужно покупать какой-то беспроводной модем. Поэтому это достаточно перспективная и интересная технология. Помимо прямых э, таких вот, да, явных выгод, то, что мы даем интернет. На сегодняшний день э, доступ к сети интернет – это доступ к информационным ресурсам. Это информация образовательная, это информация познавательная, развлекательная, политика, бизнес. То есть в интернете на сегодняшний день сосредоточены абсолютно все сферы деятельности человека. И чем доступнее они станут жителям города Балты, тем, я думаю, скорее они по достоинству оценят преимущество работы вот в нашей сети. В принципе, будет ценовая политика, каким образом сформирована. Есть две технологии строительства сети на сегодняшний день, касается, что касается волоконно-оптической сети. Одна технология называется оптика до здания, это вот она применяется к многоквартирным домам. То есть до многоквартирного дома доходит волоконно-оптический магистральный кабель, там ставится внутридомовой распределительный узел, и с него включаются абоненты. И вторая технология, называется она оптика в дом, она применяется к частному сектору. Есть, конечно, здесь свои преимущества, есть свои недостатки. Преимуществом, конечно же, надо отнести тот факт, что непосредственно к абоненту в дом заходит волоконно-оптический кабель, Пропускная способность такого кабеля ограничивается только лишь тем оборудованием, которое на него установлено. Теоретически волоконно-оптический кабель способен пропускать десятки терабит информации в секунду. То есть это колоссальная цифра, конечно, еще даже 10 лет назад. Людям такие цифры казались фантастикой да, из разряда вот, там, произведений Герберта Уэллса или Жюль Верна. Но на сегодняшний день это вот такие реалии. Но есть свой минус, конечно же. Стоимость подключения, соответственно, возрастает, потому что это затратная часть и на кабель волоконно оптический, и на то активное оборудование, которое непосредственно устанавливается уже у абонента для преобразования сигнала из светового в электрический. Поэтому фиксированная цена установлена для подключений в многоквартирных домах. Это стоимость 200 гривен человек получает уже готовое окончание с интернет кабелем куда он может включить либо в компьютер, либо в домашний беспроводной роутер. То есть для того, чтобы пользоваться услугами доступа к интернету нескольких компьютеров, например. Для частного сектора каждый случай будет рассматриваться, в общем-то, индивидуально на основании сметы, но ориентироваться надо на цифру порядка тысячи гривен. К сожалению, вот такая достаточно высокая стоимость подключения. Цена будет рассматриваться в каждом случае индивидуально. Чем больше заявок, тем соответственно ниже себестоимость подключения и ниже стоимость подключения для абонента. Установив у себя дома недорогой домашний беспроводной роутер, можно получить. Устройство, ну, можно получить домашнюю, скажем, сеть для работы нескольких компьютеров одновременно. На сегодняшний день у нас три э, тарифных пакета работают. Скорость, соответственно, 3 мегабита, 10 мегабит и 20 мегабит максимальная скорость на сегодняшний день. Э, в дальнейшем мы планируем расширять пропускную способность и внешнего канала и, э, соответственно, увеличивать скорость в пакетах для абонентов. Помимо этого, Технология интернет на сегодняшний день при строительстве ну вот, высокоскоростного интернета позволяет получить людям э, несколько услуг сразу. То есть они могут пользоваться и услугами телефонии, например, через интернет. Это на сегодняшний день очень распространенное и общаться с друзьями, родственниками через различные программы, как, например, Skype, да, там, с передачей изображения. Достаточно у себя дома поставить веб-камеру, и вы сможете общаться со своими друзьями, родственниками по всему миру. Причем они будут видеть вас, а вы будете видеть их. Это и цифровое телевидение. На сегодняшний день это тоже достаточно распространенная и востребованная услуга. И, в принципе, вот технология, заложенная в основу строительства сети, позволяет в дальнейшем подавать и такую услугу людям тоже. И на сегодняшний день есть такая э, достаточно новая услуга. Где-то она уже на слуху вот мелькает, звучит. Да, вот, э, емко, коротко она называется IPTV. То есть в самой аббревиатуре заложена технология передачи телевизионного сигнала через интернет-сеть. Поэтому что подразумевается под этим термином? что через один и тот же кабель, вот э, который заходит к абоненту в дом, он может получать и услуги интернета, и услуги связи, и услуги телевидения. И перечень телевизионных каналов э, сложно его ограничить, да, либо очертить. Здесь есть два нюанса. Э, нюанс первый это именно законодательный, да, то есть э, телевидение это тот вид деятельности, который подлежит лицензированию. Соответственно, если Оператор связи, оператор телекоммуникаций хочет вещать определенный перечень каналов. Он может вещать либо те каналы, которые находятся в свободном доступе. Да, это так называемая универсальная услуга в том числе. Либо же перечень каналов он получает лицензию на определенный населенный пункт и определенный перечень каналов. Поэтому, когда мы дойдем до этапа внедрения вот этой услуги, она уже будет определяться теми телеканалами, с которыми мы заключим договора и на которые получим лицензию на вещание. Либо же это будет перечень общедоступных каналов, их порядка 100 на сегодняшний день есть. Это те, которые можно спокойно смотреть на территории города, не прибегая там к каким-либо дополнительным манипуляциям. Сегодня вы начинаете работать в Балтии, и поэтому мы желаем вам хороших клиентов, чтобы ваша интернет-сеть быстро развивалась. У вас было большое покрытие и очень много пользователей. Спасибо. Мы будем работать над этим. Мы в первую очередь работаем для людей, потому что мы относимся все-таки к сфере услуг и наша основная задача, чтобы клиент остался доволен. Поэтому будем над этим работать. И первые клиенты мэрии INBC уже видали якость и швидкість нового інтернету. Почему вы избрали интернет провайдер именно INBC? Ну, тому що висока користь, сервіс лучше, качество, качество намного краще, ніж інший інтернет. Наразі, як зазначив Балтський міський голова Сергій Мазур, поява нового інтернет-провайдера в нашому місті відкриває значні перспективи для Балти в цілому. Я в першу чергу задоволений тим, що сьогодні в місті ну, вдалося, скажімо так. Е Зацікавити із ряду багатьох компаній зацікавити ще одне, скажімо такий, напрямок телекомунікаційних послуг, і пов'язаний з тим, що в місті з'явиться інтернет-провайдер, який, я думаю, ну, значні інвестиції вже вклав в нашу інфраструктуру в плані телекомунікаційних послуг. А що саме головне, що ми сьогодні зможемо. І в ногу з часом сьогодні це е, швидкісний е, інтернет. Е, завтра можливо це вже цифрове телебачення, і це сьогодні нова можливість е, покриття. Це сьогодні буде е, вільна лінія, так наскільки я зрозумів, вільна лінія е, телефонного зв'язку і. Ну, я, скажімо так, я задоволений тим, що вдалося в такому маленькому сегменті ринку створити ще додаткові умови для відпочинку, для комфортного скажімо так, відчуття в плані. Ринку інформаційних послуг, тому що сьогодні ну без інтернету важко уявити е, сьогодні. Ну скажімо так, життя, роботу досить багато цікава інформація. Коли ця інформація якісна, швидка і до неї швидкий доступ, це досить добре. Я думаю, що після того як компанія вже трошки обживеться, в місті, ми будемо з ними спілкуватися, по тому що я сьогодні хочу реалізувати зони Wi-Fi на території міста, щоб сьогодні е, міські кафе, е, міські заклади відпочинку, ті, які є. Розпочнемо в цьому році, можливо, продовжимо і в наступному, щоб сьогодні були звільні зони безкоштовного Wi-Fi для того, аби молодь могла вечором сісти там в інтернетах, сидіти там з ноутбуками і спілкуватися по тим напрямкам, який сьогодні цікавий. Такі зони Wi-Fi, думаю, ми найближчим часом будемо вже опрацьовувати. Що ж, і це не може не радувати кожного, хто проживає в цьому місті, адже дійсно високошвидкісний інтернет відкриває великі перспективи для кожного балтянина. І те, що вже давно є у інших містах: зони Wi-Fi, оптоволоконний високошвидкісний інтернет, який надає безмежні можливості, не лише у сенсі якісного безперервного скачування інформації, а й у інтернет-телефонії, високої якості зв'язку Skype та інше. Все це тепер є і в Балті, причому далеко йти не треба, адже офіс інтернет-мережі INBC знаходиться в самому центрі міста, по вулиці 30 років перемоги, будинок 1. Саме тут ви можете як заключити договір, так і отримати необхідну інформацію. Тож рушаймо в ногу із часом.